Привет, дорогие мои! Давно я к вам не выходила в эфир. Сегодня вот мы с Мишей вышли помотать шаги. Вот, и решила записать, что-то язык чешется, записать небольшое видео. Мы болеем редко, но это иногда случается все-таки, потому что мы люди. Ну и тут дней 10 назад ребенок у меня вот просто ни с того ни с сего закашлял. А дней 5 назад Мирослав принес температуру 39,7. Вот. Ну, естественно, Миша тоже следом зацепил. Что я делала? Новамин, как всегда, по 10 капсул. Иммунодринк, растирание корнем при температуре и при кашле тоже. Дальше полоскание горла альбишеном, рассасывание барага и амаранта капсул. То есть они и для горла, и противовоспалительные, вообще замечательные. Вот. У Мирослава все так достаточно быстро прошло. Прямо быстро, да, температурили каждый одну ночь. Вот. Горло тоже у старшего нормально, а младший как бы продолжает покашливать. Ну и что вы думаете? Решила я сегодня сходить к врачу, чтобы он нас послушал. К врачу мы не ходили уже, я даже забыла, когда это было, потому что я их обычно лечу сама. К врачу хожу только за справкой в школу для Миши. Вот, пришли мы к доктору. Она нас послушала. И, ну, что я вам хочу сказать. Замечательная, молодая докторша. Ничего плохого я против нее ничего не имею против, но назначения какие? Ромашка. Дальше танзилгон рассасывать. И от кашля аскарил. Вот этот аскарил, вы знаете, когда прочитала название, я вспомнила себя молодую дурочку. Когда я старшего сына кормила всеми вот этими вот от кашля сиропами. Я шла в аптеку, я не знала, что мне делать, как спасать его от кашля. Но, тем не менее, я шла в аптеку, и я покупала все вот эти вот, какие только там могла, все скупала, что нам назначали. Но я понимала, что это нам не поможет и сделает только хуже. Так оно и было. Вот я к чему это все рассказываю? Да к тому рассказываю, что когда вы хотите купить в аптеке, да, то, что вам назначил врач, сначала читайте, пожалуйста, аннотацию. Вот эту простыню, особенно в простыне, где куча побочек. Вот. Так вот этот аскарил, там мало того, что он может вызвать всякую крапивницу и миллион всего-всего, так он вот еще он может вызвать бронхоспазм. Вопрос вообще, для чего его назначают? Ну, хрипов у нас нет. В принципе, мне нужно было это услышать, да. И вернулись мы к чему? Пришли мы домой. Снова мы вернулись к нашей любимой барашке барага амаранта. К нашему волшебнику, полоскание горла волшебником. Новаминчик также продолжаем пить. Вот. Поэтому, мои дорогие, прежде чем лечиться аптекой, подумайте, а поможет ли оно вам и не принесет ли оно вам вреда. Ну, а я желаю вам замечательного вечера и крепкого сибирского здоровья.